Всем привет! В прошлом видео я показывала распаковку вязальной машинки. В этом видео я покажу, как правильно вязать на этом станке. Что ж, давайте начинать. Что ж, давайте для начала возьмем эти зеленые нитки. Для начала мы сделаем петельку, чтобы завязать ее вот здесь. Я беру небольшой кусочек ниток и делаю петельку. Вот так вот. Вот. И завязываем тут небольшой узелочек. Теперь завяжем узелочек вот здесь. Опа. Наш ряд будет состоять из 6 гвоздиков сверху и снизу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Теперь начинаем вязать первый ряд. Смотрите внимательно. Делаем тут узелок. И тут тоже узелок. Тут узелок. Вот так вот. И тут узелок. И продолжаем. Тут узелок и тут узелок. Вот так вот поворачиваем тут и вот так вот делаем. И продолжаем вот так вот дальше. И мы делаем только на пустые клеточки. Вот так. А теперь мы еще провязываем один ряд только обычным проходом. Смотрите внимательно. Теперь смотрите, мы закругляем вот так вот и идем еще один ряд. А теперь вот сюда завязываем ниточку. Держим пальчиком. Теперь мы берем крючок и поделываем нижние ниточки, чтобы получились петельки. Смотрите. Нижние только подделываем, а не верхние. Вот так. И поддеваем. Также теперь с другой стороны поддеваем ниточки. Вот так вот. И теперь вот так вот вниз это все делаем. Вот, смотрите. Теперь продолжаем, как мы делали в следующий ряд. Вот. Так вот. Вот. И у нас тут снова образуются 2 петельки. Теперь опять берем крючок и поддеваем эти ниточки. Еще раз напоминаю, что только нижние вот эти вот берем ниточки. И также с другой стороны. И опять поддеваем вот сюда вниз. И также продолжаем. Чтобы сделать ряд другим цветом, можно эту ниточку обрезать и привязать другую нитку. И потом можно продолжать этой ниткой дальше вязать. Вот так. Вот такой длинный шарф у меня получился. Теперь будем завершать вязание. Чтобы закончить вязание, нам надо взять крючок и перенести петлю с нижнего гвоздика на верхний гвоздик. И также продолжить все остальные гвоздики.
так вот. Теперь поверните станок так, чтобы перед вами были гвоздики с двумя петлями. Я это делаю шарфом. Так вот. Теперь нужно взять крючок и нижние петельки снять наверх. Вот так вот. Теперь берем рабочую пряжу и подводим ее ко второму гвоздику. Вот так. Теперь берем крючок и берем петельку на втором гвоздике и поднимаем наверх. Вот так. Теперь вот эту петельку со второго гвоздика берем, снимаем и перетягиваем на первый гвоздик. Вот так. Теперь вот эту петельку, нижнюю с первого гвоздика, снимаем. Вот так. Теперь берем вот эту петельку и вот так вот делаем второй гвоздик и поднатягиваем. Теперь повторяем то же действие с третьим гвоздиком. Заводим пряжу за третий гвоздик, поднимаем петельку наверх. Так вот. И теперь вот эту петельку поднимаем наверх и на второй гвоздик. Теперь вот эту нижнюю петельку переводим наверх. Теперь вот эту нижнюю петельку снимаем и вот так вот делаем на третий гвоздик. Теперь повторяем все эти действия до конца, до последнего гвоздика. Когда на последнем гвоздике осталась петля, надо отмерить 13 примерно сантиметров и отрезать. Теперь, когда на последнем гвоздике осталась последняя петля, нам надо ее снять и продеть пряжу в петлю. И затягивать. Это хорошо. Вот так. Теперь отрезаем кончик. Вот такой замечательный шарфик у нас получился. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока!